Добрый день, дорогие наши туристы. Я экипаж нашего теплохода рады приветствовать вас на борту нашего судна. Ну и по традиции, как всегда, перед началом рейса, давайте поднимем бокал, чтобы нам был попутный ветер, чтобы всегда нам светило солнце. Все, что запланировано, мы с вами сделали, все, что от экипажа зависит, мы будем стараться. Ну а от вас только требуется отдыхать и чувствовать себя как дома. За туристов!